Здорово всем, мужики. Предыдущее видео было записано, это акустика Noema. Я там рассказал, что акустика, одна колонка у меня была собрана давным-давно, панель была другая сделана, передняя панель. У меня не было среднечастотника, стоял 5 ГДШ, и я говорил, что динамики проработали уже какое-то время, а вторая колонка абсолютно новые, динамики из коробки. Им нужно маленько поработать. Что это нам дает? Когда диффузоры шевелятся и все остальное шевелится в динамике, размягчается маленько. Ну, естественно, если вы возьмете бумагу и ее чуть-чуть сомнете несколько раз, она станет мягче, правильно, чем обычный стандартный лист, который новенький. Ну и здесь то же самое. При этом, когда размягчается диффузор и все остальное, динамик начинает чуть-чуть менять тональность своего звучания. Где-то становится мягче, где-то пропадают резкие сибилянты и тому подобное. Я записал видео и говорю, что акустика вот новая, только что собрал, ей надо поработать, надо то, надо сё. Микрофон не выставлял правильно, микрофон выставил как получилось. Вот, и звук, естественно, может быть недостоверным. Вот. И сейчас я доделал как бы все. Акустика вот стоит на месте, все динамики четко стоят, фильтра послушал, поднял средние частоты, так как это 50-ваттный, а тот 15-ваттный, естественно, нужно было фильтра переделать. Вот, и как бы записал вот теперь видео. Теперь можно слушать приблизительный звук, как звучит. Но все равно остается момент, что вживую она звучит совсем по-другому. Потому что колонка создает с одним АЧХ, микрофон пишет с другим, устройство корректирует что-то там. Вот, и потом это YouTube еще корректирует. И мы слышим в итоге на вашем оборудовании, которое совсем по-другому играет. То есть понимаем, да, про что? Ну, в общем, слушаем тест. Вот. Смотрим, как это все звучит, кому что нравится, кому что не нравится. Каждый вывод делает для себя. А посыл этого видео, что была бы это плохая акустика, не получилась бы хорошая запись. Если у вас звучит эта запись так же, как и звучат все остальные ваши треки, значит, эта акустика звучит правильно. Если у вас звучит хуже, чем основные ваши треки, которые вы слушаете, значит, акустика сама звучит плохо. Это я с вами согласен. Но вживую она звучит совсем по-другому. И она звучит шикарно. В общем, слушаем тест. Каждый делает для себя выводы. I only get one love. I'm gonna do this now with all of me. And this is more than what I thought that it could be. And it's okay if you don't love me quite as much. Everything I've ever felt, I felt with all of me and more. And I'm a little overwhelmed. I've never felt this way before. Там ошибиться. За пропаганду одиночества придумают статью. А мне все так же очень хочется вертеть всех на бою. И даже если скажут, платите Даша штраф, то лучше штраф, чем с кем попало. Лав, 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 лав. Ай-яй-яй-яй-яй, какая плохая. Ай-яй-яй-яй-яй, сама все знает. Ай-яй-яй, сразу девчонка неудобная. А те, кто хочет сесть на
ко мне из сна. Я не мог поверить чуду, но в душе моей весна. Я тобою очарован, светлый ангел неземной. Я любовью околдован. А на этом у меня все. Всем мира, добра, удачи и пока.